Ну, была тяжелая игра. Хорошо, что забили в первом тайме. Потому что если не забили, тяжело было в конце. А поле тяжелое, вязкое. И ну, было тяжело играть. Ножки где-то потели уже в конце. Ну ничего, справились и выиграли игру, все довольны. Мне кажется, просто там более грамотнее играли в обороне. А у нас на фланге с Османом больше давали нам свободы действия, и мы уже разгоняли атаки. Тоже нам тренера говорят, то есть где есть проблемы, туда надо играть, туда надо и через этот фланг стараться подавать, вскрывать его. И ну, в первом тайме это было через левый фланг, во втором через правый. Ну, и я не скажу, что в первом тайме только через левый, или во втором тайме только через правый. И там, и там были подачи, и была острота. Первая команда сейчас перешла на новую тактическую модель игры. Как-то это на вас отображается? То есть в молодежной команде применяется эта модель? Ну, у нас пока не применяется. Но мы, молодые игроки, постоянно подключаемся на тренировки в первую команду. И там играем по этой схеме. Ну, что-то новое тоже всегда интересно. Если вы заметили, у нас Казаков садился третьим. То есть и у нас тоже как бы, была такая схема. Я смещался с Ледневым в центр получается, Михальченко и Тимчик убегали вперед. То есть это не проблема для нас. Мы иногда так устраиваемся.